Okay, good evening, everyone. This is Fiona of Ningxia University. Welcome to our session. So please let me share my screen first before I start. Okay. I'm Fiona, and today we have two of our students with us as well, Elas and Alex here. So Elas will help us to do some translation, and Alex will share his experience with us. So since we have limited time, so I will just get started now. And before talking about Ningxia University, I would like to tell you why Hong Kong would be a great destination for your further study. First, we have a very good financial environment. So studying Hong Kong will give you lots of opportunities in developing your social and professional connections. And here we have high quality education, and Hong Kong is a dynamic city with lots of options. So apart from the student night view that you can see from the screen, we actually have over 70% of land a green area. So just like Kazakhstan, we have a lot of outdoor activities and outdoor area as well. And we have very good connection with mainland China, Asia, and the rest of the world. And also in Hong Kong, there's a unique culture where the East meets West. You can experience this if you study in Hong Kong, and at university, most of the classes will be conducted in English, so you don't have to worry about the language problem. And for daily living, the transportation and the menu in restaurants, many of them with English available. So it will also be fine if you don't know Chinese or Cantonese for you to study in or live in Hong Kong. And Hong Kong is also very safe and convenient. We are well connected with public transport, so you can travel to most of the places in Hong Kong by public transport. Okay, then let's talk about Ningxia University. So we were first established in Guangzhou in China in 1888. So we have a history of over 130 years already. And we are one of the public funded universities in Hong Kong. There are totally 8, and we are one of them. So that means we have the support and resources from the government. And we have a very small student size, which is quite different from the rest of the public funded university that you may know. We only have 2,800 undergraduate students, which we actually intended to do so that our students do not have to compete with other students with different types of opportunities such as exchange or internship. And our motto is education for service, which is also embedded in our curriculum that I will cover later. Okay, so here are some of our rankings. We are one of the top 10 liberal arts colleges in Asia. We rank third overall for quality education and first in international faculty inbound and outbound exchange students in Asia, and also top 100 Asian universities. Okay, so what is liberal arts education? So I will try to keep it simple because you may not be familiar with the idea of liberal arts education. So actually liberal arts colleges are very different from the comprehensive or traditional university because we are student oriented and we adopt an approach of whole person development. So if you study in liberal arts university like Ningxia, you will not only focusing on your major studies, but you will also be exposed to a wide range of subject disciplines and be provided with lots of opportunities to develop your transformative skills, which we call the essential skills in the 21st century. They are the 4 C's: critical thinking, creativity, communication, etc. So all these skills are very important no matter in your career development or in other aspects of your life that can help you to face changes and challenges. Okay, so actually liberal arts education is also very practical. Here are some surveys to the employers on what kind of skills that they're looking for employees. So the top 3 skills are communication skill, analytical skills, and the ability to work in a team. That are exactly what the 4 C's that I have just mentioned. And also they would value a lot on internship or study abroad or service learning experiences that you can also gain in liberal arts university. So you can see that what you have learned in liberal arts university are actually what the employers are looking for. Okay, then I will cover some of our liberal arts elements at Ningxia that can help you to picture the student life here. The first one is our curriculum. We have a board-based curriculum. So we adopt a credit-based system.
and you only have to take around 40% of your courses in your major, and a large part of your curriculum is core curriculum. It is actually a combination of 9 courses across different disciplines. So no matter your major in arts, business, or social sciences, upon your graduation, you will gain knowledge across of different disciplines, not only in your major. And we also have another session called free electives, that you can make use of these credits to take any courses you like. So you can do a minor, or many of our students will also make use of these credits to go on exchange. So they have the flexibilities in choosing their host institution and host country, and you are not limited by your major discipline. So the second one is a close faculty-student relationship. We have a low student-faculty ratio of around 13-1, and we have small class teaching here. So most of the classes are below 50 students, and also for tutorial class, the class size would even be smaller. So you will have very easy access to your professors. And you will have an academic advisor for your undergraduate study, and you have to meet them regularly, and so that you can discuss your study plan or other plans and get their advices. The next one is our fully residential campus. So if you are studying abroad, one of your concerns should be accommodation. And if you study at Lingnan, you do not have to worry about that, because you will be guaranteed as an international student a 4-year on-campus hostels. So you will be able to live in on-campus hostel for your 4-year undergraduate study. And as I said, all the hostels are on campus, so it is within walking distance to the classrooms. And for the first year, we will try to room you with local students that can help you to adapt to the new environments and also the new culture in Hong Kong. And there are also lots of different activities on campus, like different hostel activities or sports teams, cultural teams, or student societies, and also some university-wide event available. So you will never get bored for living on campus. Okay, here you can see our hostels. So most of the rooms are twin room, two students sharing a room, and you have all the facilities in your hostel as well, like laundry rooms, common area that you can do some simple cooking. And the fourth one is our service learning and entrepreneurship opportunities. So echo to our motto, education for service, we have service learning here at Lingnan that we encourage our students to serve the society by making use of what they have learned in class. So let me take an example. We have a course called strategic management here in the business faculty, and it is having service learning elements. So for students taking this course, they would be required to do a business plan and propose some practical recommendations for startups and social enterprises. So at the same time, you contribute to the society, and you can deepen the understanding of what you have learned. Okay, and also as part of the service learning, we provide lots of opportunities for students to develop their entrepreneurial skills, because we believe liberal arts education naturally create entrepreneurs, because our students are equipped with critical thinking and also knowledge across a wide discipline that can help them to solve complex problems. So there are also different opportunities on entrepreneurial development here, such as workshops, startup funds, or advising and internship as well. Okay, the last one is the global learning opportunities. We provide lots of opportunities for students to learn globally. For example, internship program, we have the international internship program that with lots of destination and partner with famous companies as well. And we also have international service learning program for students who would like to serve board the community. And for example, we do have a service learning program in Kazakhstan as well. And
the student exchange program. So before the COVID, almost everyone at Lingnan goes on exchange. We have over 80% of students go on exchange for one semester or joining short-term summer or winter programs. And we have partners all over the world in 260 plus partners in 49 countries and regions. For example, we have 3 partners in Kazakhstan as well. So you don't have to worry about the financial issues, because we will support our students with air ticket sponsorships and scholarships and financial aid. And at the same time, we built a very internationalized campus. We receive around 400 income exchange students per year from different parts of the world. So you will have lots of opportunities to mingle with them in your classes or in hostel and in different parts of campus. So here you can have a quick look of our partnership network. We have partners in most parts of the Europe, Americas, as well as Asia. And we even have partners in Africa. And many of our partners are very renowned universities, having very good rankings. Okay, so here are the programs. So I try to be short. We have 15 programs in the Faculty of Arts, Business, Social Sciences, and also 1 interdisciplinary programs. So maybe last, you can help to translate the major and programs available here for the students. То есть Фиона до этого говорила про особенности университета, и университет больше liberal arts, да, университет. Liberal arts означает, то есть гуманитарный университет, больше ориентированный на гуманитарные специальности, соответственно. Здесь в университете у нас, в общем, 15 программ по именно бакалавриату, факультет и 3 факультета основных. Это, получается, факультет Faculty of Arts, здесь вы снизу можете видеть специальности. Faculty of Business, здесь тоже вот BBA, и дальше идут уже направления, как бы фокус, концентрация, какой профессии вы хотите заниматься дальше. Дальше идет факультет социальных наук, здесь тоже идут направления, какие именно хотите заниматься. Также есть дополнительное, это Data Science, он входит как факультет бизнеса, открылся вот недавно только. То есть основные профессии у нас гуманитарные, и гуманитарные специальности, а также бизнес. И недавно вот открылся у нас Data Science, программа Data Science. Okay. Okay, thank you very much, Elas. And I would like to highlight that we have 2 routes of admission. So for BBA program that I mark with a B here, it is BOP-based admission. So you do not have to choose your major at your application, but you do it in the second year of studies. And for the rest of the program, they are program-based admission. So you apply to that program or major directly. Yeah. Okay, and I would also like to highlight this BA in Bachelor of Liberal Arts in Global Development and Sustainability, previously called BA in Global Liberal Arts. So this program is a very special program. It is a liberal arts program that are having the courses covered in different faculties. And what makes it so special is that all students of this program would have to go on exchange for at least 2 times in 2 different continents. So for the destination, apart from the 260 plus partners that I have mentioned, we have also lined with very prestigious universities, including like the UBC in Canada or King's College London, LSE in the UK, and some other famous universities in Asia as well, only for this program. So only students of this program would have the opportunity to go on exchange in all of these very renowned universities. And under this program, you do not have to pay extra for the additional exchange opportunities, but you also pay the same tuition as other programs, but having more international exposure. Okay, for admission requirements. So for admission, you have to fulfill the general admission requirements as well as the English language requirements. So we actually accept a wide range of qualifications, but I have list of some of the those that you may be taking here. So if you are in Kazakhstan curriculum, you have to fulfill any one of this. So only any one of this, you can use your certificates of secondary education. You need to have grade 4 in each subject, or you can use your UNT or the NIS grade 12 certificates to apply to us.
In case you are taking IB or SAT, you can also use those scores, but we only require any one of this. Илас, please. То есть для казахстанских студентов есть несколько вариантов для поступления. То есть это первый просто аттестат, первое требование – это аттестат, то есть аттестат и средняя оценка не должна быть меньше 4. Второй вариант – это с результатом ЕНТ. Здесь конкретного балла нет, уже зависит от ситуации, от вашей программы. И если вы закончили Назарбаевскую школу, то есть там уже свой сертификат, свои экзамены, с ним тоже можете поступить. Если учились в IB-школе, то есть с IB-сертификатом тоже можно поступать. Или же с SAT-скором, здесь уже требования SAT. То есть SAT сам по себе не обязательный, но можно как вариант через SAT поступить. А вот для казахстанских студентов основные вот эти три варианта для поступления. Thank you. And for the English language requirements, again, we have accept a wide range of qualifications, and you only have to fulfill any one of these. You can use IELTS or TOEFL or SAT or other tests that are listed out here or on our website. Yeah. English language requirements, то есть для поступления вам достаточно IELTS, чтобы overall score был больше 6. Или TOEFL, то есть или 550, то есть одно из них. Да, там остальные уже как бы казахстанские студенты в основном не сдают. Ну или можно через SAT поступить. То есть это, опять же, не обязательно. Как вариант, как замена IELTS или TOEFL, вы можете SAT также подать. Здесь рекомендую. Okay. Yeah, and for career prospects, I would like to highlight that for international students, you can apply to stay in Hong Kong for additional 12 months after your graduation without securing a job. So you will have enough time to look for a job after your graduation if you would like to stay in Hong Kong. Okay, for the course, the tuition is 140,000 Hong Kong dollars per year. It's in around 18,000 US dollars. And including your tuition, hostel, and your living expenses, it will be around 190,000 Hong Kong dollars, which is around 24,000 US per year. And here is a comparison of different destinations with high quality education. So Hong Kong is the most affordable one. And we also provide scholarships for our students. So we have the non-local student scholarships and students can get up to full scholarships. So for full scholarships, it will cover your tuition, hostel and parcel living expenses. And you do not have to submit separate application for that. At your online application, you can choose to apply for scholarships, and when you receive offer, you will know whether you have scholarships and the amounts, then you decide whether to accept offer. So there are also other scholarships available, and upon your admission, our university is awarding over 800 scholarships to our outstanding students per year. Okay. Илас, please. То есть университет дает международным студентам различные гранты. Можно получить полный грант, который покрывает все, то есть образование и ваше проживание, и дальше еще дает как бы стипендию дополнительную. Также есть гранты, которые покрывают половину обучения или только обучение, то есть без стипендий. Да? Также вот есть отдельные гранты для спортсменов, и ну, как бы там в аппликации вы должны это указывать отдельно. Но в application вы должны, то есть подаете, как обычно, для scholarship'а, просто там есть момент, где надо указать, что вы подаете на scholarship, и там отмечаете, и, в принципе, все. Okay, thank you. And then... Okay, so here is our application schedule. So for admission to September 2022 is already opened, and we have three rounds of applications. The early round will be closed on 7th of December, and then main round until 17th of May, and then later on until 28th of July. So we strongly encourage you to apply in early round because we have limited places for admission and scholarships. So
Even though you don't have your final results on hand at the moment, you can still apply in early round because we will issue conditional offers for eligible students. So when you once get your final results, you will know whether you can fulfill the offer and whether your offer is confirmed. And especially for CASA students, the competition is really competitive. So we strongly encourage you to apply in early round to get a high chance to get your offer earlier. And the application is also very easy. So you can do it all in an online application system. And if you are applying for scholarships, you would need to submit additional documents as well. That's all except the confidential report form that have to be sent to us directly. For the rest of document, you can upload it to the online application system as well. And if you are shortlisted for interview, it will be conducted online as well. And here our contacts. You can check out most of the information on our admission website, and you are also most welcome to email us, or you can schedule an individual consultation with us if you have more questions, or you can chat with our current non-local students by scanning the QR code here as well. So I will now pass the time to Alex for sharing his experience at Lingnan, and if you have any questions, please feel free to drop it in the Q&A session. Ребята, всем привет. Сейчас будем говорить про более важные вещи, которые, скорее всего, вас волнуют. Miss Fiona, can you please... Yep. Yeah. Thank you. One moment. Okay, so everyone can see my PowerPoint, yes? Hello? Yes, yes. Okay, ребят, смотрите, я сейчас буду разговаривать на русском. Я уверен, что вы все это все понимаете. К сожалению, казахский я забыл, хоть и учил его 12 лет. Но вы знаете, как это все происходит. Давайте начнем с самого важного, наверное, для любого чувака, который едет с Казахстана в Гонконг. Ну, вообще куда-то едет за границу учиться. Понятное дело, это грант. Также, потому что очень я сомневаюсь, что даже 5% здесь присутствующих смогут себе позволить такую, столько платить за обучение. Смотрите, опять же, грант покрывает полностью все расходы на учебу. Он покрывает все затраты на ваше общежитие. То, что у вас остается с гранта, уходит в вашу стипендию. Это ваши свободные деньги, используйте их вообще на что угодно. Тем более, что, представим, если опять начнется коронавирус, то у вас будет такая же ситуация, которая произошла с нами. Так как мы не были в Гонконге и не жили в общежитии, эти деньги за общежитие нам перевели как стипендию тоже. Ну, то есть мы полтора года получали, можно сказать, двойную стипендию. Стипендия покроет вам, скорее всего, практически все питание на семестр. Остальные затраты, как развлечения, поездки, надо будет, скорее всего, покрывать самим. Но в Гонконге для студентов действует 50% скидка на метро, на light rail и на все автобусы. Передвижение максимально простое, максимально быстрое, то есть... Если, допустим, пройти с одной части Гонконга до другой у вас займет 12 часов, да, то доехать вы сможете, ну, максимум за полтора часа. Вот, так. Ну, наверное, по самому важному прошлись, что больше всех всегда интересует. Если у вас есть вопросы, отправляйте, я буду очень рад на них ответить. Давайте теперь поговорим, почему я выбрал именно Гонконг. В Гонконге очень теплая погода. То есть лето примерно такое же, как наше, но, к счастью, в данный момент до сих пор вроде как сезон дождей, то есть не всегда ужасно жарко. А помимо этого, зимой погода, ну, где-то плюс 10 минимум.
Но с местной влажностью может быть довольно-таки холодно. То есть какая-то ветровка, ну, она уже будет спасать. Еда. Если вы едете в Гонконг, это не обозначает, что вам придется кушать только азиатскую еду. Это вообще бред, так и думать не надо. Здесь есть еда вообще со всего мира, и, как сказала мисс Фиона, Гонконг – это вот это микс всей азиатской культуры, европейской и американской. То есть вы найдете любой ресторан, который вы захотите, с любой едой. Тут даже казахстанские рестораны есть. Тут прекрасные турецкие рестораны, корейские, японские, китайские. Есть также гонконгская кухня, европейская кухня. То есть по поводу еды вообще переживать не надо. Она отличается от казахской только тем, что цена чуть-чуть повыше и что добавляется выбор. Как обычно, ну, в данном случае это азиатская еда. Так, сейчас, секундочку, тут... Кто-то вопрос для студентов Global Liberation, поездка за рубеж будет. Смотрите, для exchange, насколько я помню, у них была статистика, что 91% всех, кто едет на exchange, получают полный грант. То есть, ну, это не тяжело. Только для Liberal Arts вам обязательно поехать на два exchange в два разных континента. Но для вас, скорее всего, для вас обычно всегда выделяют грант. Вам проще получить хороший грант для exchange. Для остальных студентов это также просто. Помимо этого, есть курсы, которые вам обязательно надо пройти, но еще у вас остаются свободные кредиты. С помощью свободных кредитов вы можете сделать аж два майнера. Ну, то есть, представьте, вы заканчиваете университет с тремя дипломами. А факультета по инженерии нет. А что насчет процесса подачи? Ладно, удалили. Хорошо, давайте дальше. А почему я выбрал Линан? Вот в правом верхнем углу вы видите книжку по поводу кружков в Линане. Она, блин, занимает 80 страниц. Я вам не вру. Конечно, там не 8 страниц каждая линия, это кружок, но... В любом случае, здесь столько вообще всего, что вы можете поделать в свободное время, как кружок, и это полностью бесплатно. Опять же, как сказала мисс Фиона, очень маленькие классы. Про это я чуть попозже еще поговорю, когда буду сравнивать Линан с другими университетами. А локация, да, метро идти минут 15, ну максимум. Это если очень лениво идти. И причем у нас ветка, которая проходит через практически весь Гонконг. То есть от нас хоть и долго ехать, но довольно-таки удобно. Про Business Administration факультет и мой страхование. У нас очень классные профессора. То есть реально все везде всегда публикуются. Помимо этого, наши программы очень многие входят в топы. И если вы вообще рассматриваете Гонконг, то даже плохой университет в Гонконге – это топ-600 университет мира. Для сравнения, Назарбаевский, по-моему, 2000 какой-то, если его в этом году наконец-то аккредитовали, но я до сих пор не уверен, что его аккредитовали. Так, вопросики, да? Простите, какие факультеты есть, если я поздно? По поводу этого зайди, пожалуйста, Диас на сайт, там все очень понятно. Сайт у них очень приятный. Я когда подавал, я не видел вот это вот выступление, и я все сам разобрался, там максимально все понятно. Дальше. Какие активности и достижения нужны? По поводу этого. Смотрите, моя подруга 2 года назад поступила, у нее SAT Reasoning 1300. Помимо этого у нее были волонтерства. У нее полный грант. У меня IB-30 и волонтерство. У меня полный грант. Есть очень много ребят с КТЛ, у которых, ну, вот где-то 4,5 average балл, полный грант. Что если мы не знаем язык? Вот это важная вещь. Мисс Фиона сказала, что только для некоторых курсов вам понадобится китайский. На самом деле вам нужно закрыть всего 2 обязательных курса китайского, и их закрыть довольно-таки просто. Все остальное на английском. Вам вообще не обязательно знать китайский. То есть, если вы сами захотите, вы дальше учите. Не захотите, нафиг это не нужно. Все на английском. Тем более, все магазины, которые возле нас,
и рынки. Там люди уже довольно-таки знакомы с той ситуацией, что к ним постоянно ходят студенты по обмену, поэтому они как-никак на английском понимают. Опять же, не нужен вам китайский прям уж так сильно, то есть этого бояться не надо. Я как человек, который очень плох в языках, я знаю, у меня по одному А, по второму А минус. Вот эти два предмета я сдал очень просто. По поводу магистратуры, извините, я не смогу ответить. Можно ссылку на сайт. Забей, пожалуйста, в интернете Линнан University. Самая первая ссылка – это вот ссылка на сайт. Так, давайте дальше поговорим. Вот смотрите, это карта. На этой карте вы можете увидеть, где находится наш университет. Вот эта точечка – это наш университет. У нас здесь свой местный центр. И в чем плюс? Если вы слышали про протесты, которые были раньше, вообще не волнуйтесь, до нас они почти не доходили, потому что все происходит в центре всегда. У нас с этим все намного проще. Так, дальше, что я еще вам приготовил, что мне вам надо показать? Смотрите, что делать на выходных? У нас в 2 минутах от университета есть хайкинг. В получасе езды на автобусе есть пляж. Весь Гонконг – это либо большая природа, либо большие дома, либо хайкинг, либо пляж. За то время, пока я здесь, я до сих пор не везде побывал. Хотя ребята очень часто ездят. Офигенные есть места, где вы можете арендовать велосипед и просто кататься. Везде всегда есть барбекю. И помимо этого, почему многие зарубежные студенты выбирают Гонконг как место для обмена? Потому что билеты из Гонконга во все азиатские страны чертовски дешевые. 30 тысяч тенге билет до Таиланда и примерно столько же до Турции. Это же вообще прекрасно. Также вы можете попутешествовать по Азии. Встает вопрос, когда это делать? В Гонконге очень много выходных. Прям реально много выходных. Вот китайский Новый год – это неделя выходных. То есть в прошлом году это было суббота-воскресенье, еще 5 дней рабочих, еще суббота-воскресенье. До этого 2 года назад выпало таким образом, что когда у вас заканчиваются каникулы, у вас сразу же начинается китайский Новый год. В конечном счете получается так, что у вас вообще новогодние выходные еще дольше, чем обычно. То есть у вас будет достаточно свободного времени на все развлечения, какие вы захотите. А дальше, другие университеты. Смотрите. В Полию очень много классов под 100 или 300 студентов. Вы реально думаете, что вы сможете? Есть люди, которые думают, что они смогут подойти там к учителям, что-то у них спросить. Нет. Определенно нет. Это так не работает. А в CUHK университет настолько громадный, что иногда, чтобы вам дойти до урока, вы не идете. Вы едете на автобусе, потому что идти 40 минут. И дороги в Гонконге очень многие под наклоном в 40 градусов. Вспоминаем математику, это очень много. То есть беговые дорожки в зале так не делают, да? Извините, можете, пожалуйста, у кого-то он включен. Спасибо. Дальше. Другие университеты, CTU, CHK, PolyU, видите громадные цифры студентов. Вы, дай бог, сможете контактировать со своими друзьями, потому что университеты слишком большие и слишком много человек. У нас в университете всего 4000 человек, хотя количество стафа такое же, как в других университетах. Чуть-чуть меньше, будем честны, да? Но в любом случае вам будут уделять внимание, и это прекрасно. Что это не вот это Китай, как в китайских школах, что ты не можешь подойти к учителю и что-то спросить. Учитель сам будет хотеть, чтобы ты у него что-то спросил. То есть, если вы что-то не понимаете, вы всегда, почти в любой день недели сможете назначить учителем коррекционную работу. И помимо этого, опять же, у нас очень много грантов, потому что Линнан изначально был университетом в Китае, у него очень долгая история, и у нас очень-очень много инвесторов. Так, и последний слайд. Девочки, это для вас? Это вид с женских этажей. Это, причем, не самая крутая общага, вид реально шикарный. Даже я вот живу на 3-м этаже, я просто по ночам лежу иногда и смотрю в окно, потому что, очень красиво. На этом моя презентация заканчивается.
Если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, пишите, я на все отвечу. Опять же, какие активности и достижения нужны по поводу этого? Волонтерство и хорошие оценки в моем случае были и во многих других случаях. А могут ли лишить гранта? Да, могут. Если у тебя средний балл меньше, чем 3 из 4. Но, честно, надо постараться. Надо прям такой фигней страдать, чтобы получить меньше. И при этом университет у нас очень лояльный. То есть они часто могут тебе простить. Потому что были ребята, у которых был средний балл 2,3, на секундочку, из 4, а нужно 3. И им прощали. Особенно сейчас после коронавируса, потому что многие до сих пор не привыкли к такому обучению. Так, там много студентов из Казахстана? Нет, всего лишь где-то 20 человек. Если ты поедешь в Полию или CTU, ты на каждом углу будешь слышать русскую, казахскую речь. Здесь громадное количество эксченджей. Это прекрасно, потому что ты постоянно узнаешь что-то новое. У меня на этаже живет мексиканец, финец, американец, 3 француза, 1 итальянец и 1 португалец. Ну, не рай ли? Почему волонтерство ценится? Потому что это либеральный университет. Либеральный не обозначает, что у нас все в ИЗО уходит. Нет. Это обозначает, что здесь ценятся не только твои знания, но и твои качества как человек. Потому что, как говорила мисс Фиона, у нас есть такая вещь, как service learning. Это своего рода волонтерство. Вот. И поэтому волонтерство так и ценится. И что если твой английский довольно-таки низкий? Это зависит от того, насколько он низкий. Но я тебе честно скажу, что со мной иногда попадаются китайцы в группе. Это их 4-й год. Они не могут ни слова связать на английском. Не обязательно разговаривать. Хотя бы читать и писать уметь уже хорошо. Что нужно, чтобы получить стипендию, которая покрывает все расходы? Просто довольно-таки хорошие оценки. Ребят, смотрите, еще по поводу. Вам нужны будут рекомендации, и будет такая вещь, как Confidential Report Form. Она нужна для подачи на грант. Напрягите ваших учителей, пусть они прям постараются там. Потому что вот эти вот вещи, они точно так же, как и волонтерство, решают, дадут вам грант или нет. Так, как подтвердить, что мы занимались, что ты занимался волонтерством? Просто сертификаты загрузи с нотариальным переводом. На какой сайт можно подать документы? Зайди на Linan, там будет Undergraduate Admission, туда подаешь. Когда дедлайн на грант? Обязательно всем на Early подавать, если вы подаете, потому что на вот то, что после Early идет, там обычно грантов уже не остается. Поэтому, по-моему, 7 декабря, до 7 декабря обязательно надо подать. Так, эссе писать не надо. Там, ну, я 3 года назад, когда подавал, там надо было 500 слов написать, почему именно Линан и Гонконг, и почему мне нужен грант. Вот, мотивационное эссе не надо. Дальше. Можно требования про поступление сказать, сори, что прослушал. Я надеюсь, что вам потом отправят презентацию, которую я делал до этого мисс Фиона, там, в принципе, все написано, и опять же, на сайте, перед тем, как вы подаете, там вам несколько раз тыкают прям в нос, вот книжка, прочитай, там написано, что тебе нужно. Что если CV пустое, без активности в школе, так тогда шансов мало. А нет, все зависит от тогда твоих оценок. Если ты задрот, то у тебя все хорошо. А дальше. Так, вот то же самое. На грант без достижений, если оценки хорошие, то да. На какие профессии поступают в этот университет? Ну, опять же, просто просмотри все, что было написано вот в презентации мисс Фионы, все бакалавры. Все те же самые профессии ты потом можешь получить. Только осторожно с Global Liberal Arts. Сами студенты еще на 2-м году, они до сих пор не понимают, о чем их мейджор. Поэтому там все может быть сложно. Что если я поступаю после колледжа, я хочу поменять профессию? Вообще без проблем. Я думаю, что они тебе разрешат, потому что у нас был один человек с Бразилии, который там учился 1 год на чем-то, совершенно гуманитарном, и сейчас он поступил на финансы, и он здесь учится на финансах на полном гранте. По поводу требований... Yeah.
Are you answering the questions? I'm sorry. Yeah, all of the questions. I saw that some questions asked you to return to the first slides of your PowerPoint. So if you have this slide, you can like share the first slide for the students. Yes. Sorry. No problem. Yes. Oh, this one? Probably the one about the scholarship. Yeah. Окей. Какие требования для IT-специализации? Опять, ребят, я могу сказать по поводу своего бакалавра. Я просто поступил с экономикой и математикой. Все. Больше ничего не надо было. Мне даже не нужен был сад, который с математикой. Где математика и одна наука. Вот обычного сада, где математика и английский, я его даже не подавал, они не просили у меня. Science, Math, Norm, да. Куда отправите презентацию? Скорее всего, ваша новая education. Я думаю, что мисс Фиона поделится с ними и вам отправят. Нужен ли AP, пригодится ли он на гранте? Скорее всего, да. Ну, если он у тебя есть, то подай его, потому что это не будет лишним. Что интересно, по сравнению с другими университетами, когда вы заполняете здесь заявку, здесь очень большое количество мегабайт. То есть вы можете загрузить вообще всю вашу историю и библиографию, вообще все. У вас хватит на это пространство, поэтому не жалейте сил, подавайте все, что у вас есть. Хуже это не сделает, сделает только лучше. Дальше. Их политика на развитие diversity в университете, поэтому выдают full scholarships. Да, Гонконг старается наладить отношения со всеми странами шелкового пути, и поэтому так много грантов. Плюс они любят казахстанских студентов, потому что мы очень ответственные и активные. И помимо этого, как я до этого писал в чате, вам не нужно будет соревноваться с местными и с китайцами. Я уверен, что кто-то из вас по этому поводу боится, потому что, ну, я боялся. А потом я узнал, что, оказывается, им гранты не дают. То есть дают гранты только международным студентам. Поэтому им дают только небольшие скидки. Поэтому вы соревнуетесь только между собой. Поэтому не нужно думать, что если у вас там какой-то казахстанский диплом, а у них какой-то гонконгский, то это лучше. Нет, это не решает. Для гранта международного там они вас отдельно рассматривают от местных и китайцев. Сколько квоты на грант, честно, не знаю. Но я тебе могу сказать так, что у нас вот в этом году поступило 12 или 14 казахов из Казахстана. Все на полном гранте. Абсолютно все на полном гранте. AP Computer Science тяжело, моему другу максимально просто. То есть там на первом году они проходили линейную алгебру, сейчас да вроде нет. Он наслаждается, тем более, что для Comp Science они закупили, для кого-то это может сейчас иметь значение, наверное, GTX 380 у них стоит в компьютерах. То есть реально оборудование самое крутое, какое только может быть. SAT, MAT плюс Angle, да, можно вместо IELTS, там надо просто посмотреть, что именно для английского, какие тебе нужны requirements. И если это подходит, то все, бери. А какие страны принимают ваши дипломы? Все страны. Если ты из Гонконга, это считает, что ты как будто закончил университет в Лондоне или, не знаю, в Сеуле. Опять же, все гонконгские университеты – это топовые университеты мира. Поэтому везде примут. Так мало подают или мало проходят? Ну, на самом деле, я честно скажу, что с каждым годом подают все больше и больше. В прошлом году, по-моему, подавало где-то 40 или 50 человек с Казахстана, и вот 15 прошли на полный грант. Просто те, кому не дают полный грант, обычно отказываются. Yeah, Alex, sorry to disturb you, because the time for the session is up, so unfortunately we have to stop here, and unfortunately we can't answer all the questions here, but please, you are most welcome to contact us. Alex, could you please stop the sharing first? Thank you so much for sharing your contacts, Alex.
And okay, let me share the last slide. So here you can see our contest. So please feel free to contact us or if you have any questions. And apart from Alex, you can also talk to some of our other students through the QR code here. Okay, so thank you very much for joining, and thanks a lot for Elas and Alex for sharing your experience. Good luck to everyone. So if you have any questions, don't hesitate to contact us, okay?